Вот и все, ребята. Снегоход едет гораздо быстрее по воде, а точнее на 2 км в час. Спроси настоящего гонщика. Неважно, на сантиметр впереди или на километр. Точно, победа точно, есть неважно. победа. Да-да, правильно. Но он менее маневренный, как мы видели, остров он переплыть не может. Ну и трамплин «Роса» все точки над «и». Водный монстр номер 1. Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I like the girls with their nails done.